Что-то опять не то. Выходное разрешение хреновое. Короче, он так и перекидывает не автомату в окно. Хрен знает, что с ней делать. Погнали. Плевать. Everything that lives is designed to end. We are perpetually trapped in a never-ending spiral of life and death. Is this a curse? Or some kind of punishment? I often think about the God who blessed us with this cryptic puzzle, and wonder if we'll ever have the chance to kill him. This is Command. Yorha Squadron, come in. 2B here. All units have been... Вернул, чтобы видеть самому его. Penetrated the stratosphere. Autopilot systems green across the board. This is Operator 6-0. All units confirmed. We've passed the 50-kilometer threshold and are proceeding toward the target. Understood. Once you reach their anti-air defenses, proceed to manual attack formation. Then destroy the Goliath-class unit by any means necessary. Лол. Че за говно? Почему все стало не как надо? Боже. Это сюда. Все, теперь вроде адекватно. Так, надо понять, норм ли чатик расположен. Скажите кто-нибудь, кстати. Если кто-то вообще смотрит. And gather what data you can. Understood. Ah! 12H down. All units activate manual mode and rely on visuals to evade. Already engaged. Free movement unlocked. Origin point of long-range lasers confirmed. Ah! 11B down. Our HO229 cancellers are ineffective. Alert. Enemy unit sighted ahead. Requesting permission to engage. Permission granted. Down. Thank you.
Multiple surrounding enemy air units confirmed. Requesting permission to assume mobile configuration. Permission granted. Так, что со стримом? Что-то он подвисает. Мне кажется. Чувствуйте вот так. Если я даже не чекал. Боже, собрался, что-то не того. Что-то его захватывать не хочешь, что ли? Что за говно? Очень интересное говно. Перестало. Что-то с нейроавтоматой. У него очень странная хрень с настройками постоянно. Весь экран. Окей. А потом сам в окно привожу.
Я не знаю, потянет или нет. Сам прочекай, типа, настройки. Да, чё за говно? Сейчас игру перезагружу и прочекаю, что с ней не так. С настройками графики у нее какое-то говнище. Полетели. Ну, сори. Стримить не умею, так что как уж оно есть. Я же все заново перестроить. А, нет. Назад. Вот. Лол, опять зависло на загрузке данных системы, да? Вместо того, чтобы продолжить как надо. Он не может в захват нейроавтоматы. Почему-то. Сейчас я тогда, не знаю, ОБС перезагружу. Через чего-нибудь нет. Что-то непонятно. ОБС вроде как выдает типа нормальную картинку. А на ютубе какая-то херобора. О, все, пошло. Погнали. Everything that lives is designed to end. We are perpetually trapped in a never-ending spiral of life and death. Is this a curse? Or some kind of punishment? I often think about the God who blessed us with this cryptic puzzle and wonder if we'll ever have the chance to kill him. Squadron, come in. 2B here. All units have penetrated the stratosphere. Autopilot systems green across the board. This is Operator 6-0. All units confirmed. We've passed the 50-kilometer threshold and are proceeding toward the target. Understood. Once you reach their anti-air defenses, proceed to manual attack formation. Then destroy the Goliath-class unit by any means necessary and gather what data you can. Understood. Twelve-H down. All units activate manual mode and rely on visuals to evade. Already engaged. Free movement unlocked. Origin point of long-range lasers confirmed. Eleven B down. Our HO229 cancellers are ineffective. Alert. Enemy unit sighted ahead. Requesting permission to engage. Permission granted. Seven E down.
down. Assuming captain's duty. Operator 6-0, all allied units down. The operation is compromised, awaiting further orders. Operator to 2B, we need you. Нет, понимаешь, у меня такое ощущение, что лаги здесь именно с моей стороны. Не стоит, сейчас я на свой стрим сам зайду. Почекаю. Так, ну таким образом я, конечно, не прочекаю. Как это сделать? Contact Boo with Unit 9S and begin gathering data on the local terrain. Understood. Так, я что-то запустил. Ну. Ладно, я тут звук поправил, давай говори честнее, а потом продолжить. Долгая задержка. Чё-то как-то то, что у меня на компьютере лучше, чем то, что я вижу на стриме. Причём сильно различается, прям очень. Бог ты мой, там реально жопные лаги просто. Сейчас я его закрою. Ну, типа. Ну, это ты не умеешь, да. Вперед. Они не работают на этой. Вот.
неплохо эта тема. Я в нее все сам хочу уже давно поиграть. Да какого? Чё за дерьмо? Не уклонение ни хера не работает. Наверное, сложный левел, ну, уровень сложности такой выбирать было опрометчиво, немножко с моей стороны. Куда он свалил? Вау. Сколько слов-то в один момент. Activating short range attack gear. Alert. Large enemy group detected. Yes, I'm aware of that. Да нет, тут как бы все, сейчас пошла нормальная игра. Что тут? Уа. Что я сделал? Что он творит? Есть что-то типа? Прикольно. Плохо. Сейчас хочу кое-что попробовать сделать. Хорошо. Система. Настройки. Игра. Экран. Весь экран. Что произойдет? И будет ли все норм со стримом? В чем вопрос? В том-то и дело, я не понимаю. Тут OBS, короче, по-нормальному не может захватывать ее и. А это и в игре так же. Она довольно плавно бегает. Какие-то подлагивания. Блять. Что бесит. Чё, перестала работать? Сука. Да, я уже понял. Надо было прочекать. Да это говнище. Из-за того, что во весь экран, типа, оно теперь его не хочет захватывать. Если я, короче, из нее что-то, ну, альтабуюсь, она начинает работать как в окне. И. Ну, а OBS передает какую-то херобору из-за того, что это в окне, он ее крайне, типа, хуево, ну, захватывает. Пиздос, короче. Я хз, что с этим делать. И как бы решений никаких особо-то и не найдено было к этому. Вот. Ну, все есть, но лаги, они с нами навсегда. О! Смотри. Ачивочка должна быть там, да?
боже. Видимо, все-таки мой ноутбук не создан для стрима. Андрей, купишь себе новый? Постримишь. А для стрима все-таки нужно пека. Типа еще Архейдж, Дота, это типа... Чего-то. Enemies destroyed. Not quite. Короче, я отрубаю это говнище, потому что смотреть его невозможно. И как бы играть тоже становится говяно. Так что придется тебе посмотреть видосики, либо дождаться своего пеки и купить... Ой. Ну, купить себе пеку, короче, и играть. Смотреть этот стрим — это самый худший вариант. Второй как стрим, как буфер для стрима, ну такое. Короче. Ладно, все, пойду играть сам.